Приветствую. Такие вот у нас виды здесь. Поля, горы. Такие вот сугробы. Метров, не знаю, ну, много. Явно выше меня. Вот трасса, дорога. Вон машинка стоит. Нахожусь я в 20 километрах примерно от города. Ехал и застучал. А застучал как? Обходил другую газель на подъеме. И педаль газа заклинила на полную открытое. Не успел среагировать, сцепление выжил. Короче, обороты сильно выросли резко, когда сцепление выжил. Переключился на повышенную, отпустил, а у меня уже двигатель не поехал. Ну все, вот стоим теперь. Двигатель стучит. Проехал я сколько еще? Километров 10 он сильнее начал стучать. А я груженный. Сейчас жду хозяевов перегружаться и возвращаться обратно в город. Сейчас заведу, чтобы слышно было. Так, нормально, все. Газу даешь. Причем стучит в определенном каком-то диапазоне оборотов. Ну, сейчас стою, нагрузки нету, поэтому он как бы не тарахтит, его не слышно. А вот на ходу, когда идешь, то его сильно слыхать. Такая вот штука. Катимся помаленьку, 30-40 километров. Подъем сейчас шел грохот конкретный. Что-то кроме колена еще что-то где-то загремело. Помаленьку пойти доеду, тут осталось, в принципе, всего ничего. Можно уснуть даже. Все колотит, все гремит. Температуру почему-то перестал показывать. Грохот конкретный. Череда теплопана тоже не хотят работать. На все время, что еду, 2 человека остановились. Сейчас вот газелька останавливалась. И менты, и все. Часа 2 я, наверное, на трассе проторчал. Там с периодичностью у меня херачит. Ну что, все. Сколько я тут? Километров 5-6 не докатился до города. Двигатель заклеил. Приехал на капитальный ремонт, походу. Я, говорит, купил машину. Ну, хорошо. У меня, говорит, еще деньги остались. Фу, ну это вообще замечательно. А что сделать-то с деньгами? Ну, как что? Ну, вложь в машину, там, подремонтируй. Да не, зачем? Она же нормальная. Я, говорит, музыку куплю. А, ну, покупай музыку. Время проходит. Блин, говорит, представляешь, машина сломалась. Что мне делать-то? Ну как, говорит, что? Включай музыку и слушай.